Ну что ж, рад вас всех приветствовать, мои дорогие. Как вы видите, у нас уже начатая бонуска. Сделал один спин, упало 3 скаттера. Так что вот приветствует Антонов. Залетели мы с вами на Bigger Bass Blizzard. Вот, в прошлый раз играли на Christmas Big Bass Bonanza и Зиме Златецкий. Решил ей повторочкой залететь, только уже чуть-чуть на другой. Так что перед началом пожелаю вам приятного просмотра, вы мне удачи, лайкайте, подписочка и комментарий обязательно от вас. Возьмите что-нибудь перекусить, это самое главное. Приятного аппетита вам пожелаю. Ну и тогда давайте с вами выбитую с первого спина бонуску начинать. О, ну и пошла возня, конечно, ну, понятное дело, ничего тут сильно не ожидаем, но вот в любом случае такое немного интересное начало, да. И, конечно, не успел это запечатлить. Так, чисто парочку спинчиков подкинуть. И вот у нас с вами бонуска. Который залетает на 259 тысяч. Это еще может быть даже не конец. Вот это, слушайте, о, посмотрите на эту рыбку, ну ё-моё, ну что ж ты творишь, родненький? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, что родной творит? Вы посмотрите на это, вы просто посмотрите. Что родненький тут вытворяет? Ох. Неплохо, неплохо, конечно. Очень даже выглядит неплохо. 613. И еще проходочка на их. Да вообще красота. Выбитая бонуска. Еще это хорошо пляж. Ой, ну вот как под меня-то, ё-моё, делали. Ладно, наблюдаем дальше. Будет реализовываться у нас с вами X2. Хорошенечко. Будет, не будет. Будет, не будет, будет, не будет. Боже мой, давай, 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 пожалуйста, еще одного! Еще одного! Двойного! Да ну нафиг, подождите, что у нас с вами вообще здесь происходит? Что у нас с вами здесь происходит, скажите мне, пожалуйста. 900 костых. X3 в кармане. 3 рыбака до X10. Братва, ваши ставочки. Пройдем ли мы с вами до X10? Первый пошел, первый пошел, первый пошел. Слушайте, есть ощущение, есть огромнейшее просто ощущение, что здесь возможно очень сильно залететь. Давай, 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 давай. Два, всего 2 поставить. Еще один есть, еще один есть, еще один есть. Подождите, это можно делать. Давай. Нет. Хорошо, Рудика, пошла. Есть. Есть. О, благословление пришло. Все. Уже лямчик 500 на с вами на связи. И осталось реализовать еще X10. Конечно, будем очень сильно надеяться, что он офигенно реализуется. Потому что вот прошлый X10, который мне падал, ну не на этом слоте, а вообще в принципе на Биг Басе, упал с него один рыбак. Это полный бред. Так что, родные, держим кулачки за эту бонуску. Она должна реализоваться 100%. Давай, родненькая, давай, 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 не подведи. Просто не подведи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, 432, не-не-не, тут может быть хорошо. Давай, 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 давай. Так, ну тут слегонца, окей. Ну, слегонца.
еще хоть одного. Ай, ну, слушайте, 2 лямчика, 2 лямчика. А, Это жесть, это реально жесть. Ну, слушайте, ну вообще объективно тут, ну, можно считать, что практически 500х долетел у нас буквально случайно упавший на первом спине бонуски. У меня просто нет слов. У меня реально нет слов. Ух. Так, все, я успокоился. Хороший залетик. А теперь мы плавненько снижаем. Понятное дело. И... Ну ладно, ладно. 216. Хотя, ну так. Давайте такую. Давай с вами такую. Понятно, сейчас немножечко дать на снижение. И заодно, родные, что хотел вам рассказать. Где мы сейчас с вами всю эту суету наводим. Лицензионный проект под названием Комета, где вас будет ждать привесный пак. 500 фриспинов и 255% первому депозиту. Вообще про 500 фриспинов. Огромнейшее количество, которое с невероятным кайфом можете раскрутить и забрать на выигрыш 20-ку, 30-ку. Простейше. Но при регистрации вводите мой личный промокод, получаете дополнительные 100 приспинов, он становится минимальнейший отыгрыш на все эти приспины. И вот как раз таки с этого можно стартовать, раскручиваться и реально легчайшую 30-ку забирать на выигрыш. Просто реально невероятно легко. Это топовая акция, которая будет длиться до конца этого месяца, так что успевайте залетать, времени вроде и много, а вроде и нет. Приятный проект. Множество плюшек на любой вкус и цвет. Так что, ссылочка. Я вам сказал где. В закрепленном комментарии под этим роликом на проектик. С промокодиком. Так что дальше только на ваше усмотрение. Также там будет ссылочка на мой телеграм-канал. Там с промокодиками, запасными сессиями. Так что тоже обязательно залетайте. Так, ну, как в принципе и предполагал. Даже я бы сказал, слишком многовато дал. Даже 100-очку дал. Это, кстати, неплохо. Это очень даже неплохо. Я, конечно, не знаю, сможем ли мы здесь что-то еще вытянуть. Делать честно, без понятия. Но, ну, пока получается вкидываем. Я бы очень не хотел, конечно, терять вот это все сейчас. Но, походу, приходится потихой как-то это все реализовывать. К сожалению. К сожалению. Хорошо. Хорошо. Красота. Красота все-таки может. Давай. Не, ну тут стопудово на X2 должно залетать. Должно. Ну, бородач, родной. Ну. Получилось. Получилось. Последний спинчик порадовал. Последний спинчик. Дал нам еще с вами пожить. Хорошо. Хорошо. Очень даже хорошо. Ага.
конечно, X2 не особо реализовался, но плюса имеются. А это уже совсем другой разговор. Так, что нам тут с вами запустить? Что нам тут с вами? Ну ладно, давайте, 336. Я думаю, можно. Вполне. Вполне. Ну, вы сами видите, конечно, что, ну можно здесь еще... Ну, не, оно как-то... Блин, я даже не знаю, что сказать, вот честно. Ну, прорыва здесь не чувствуется еще. Мне кажется, вот это максимум, что мы с вами сегодня можем забрать отсюда, с этого слотика. Опять же, тут все от удачи зависит. Зависит все очень сильно от удачи. X2 есть, опять дает нам с вами подышать, но пока, конечно, выигрыш не очень прям такой грандиозный. Ну тут уже, ну не подожмем, ну максимально не подожмем. Ну не знаю, давайте еще, родные, вот сейчас спуститесь и влепите ваш царский лайк под видосик. Вот буквально секундочку потратить мне будет очень приятно, очень поможет мне в продвижении этого видосика. Но самое главное, конечно, поднимем с вами удачу на вот эту и последующие бонуски. Так что не поскупитесь, не поленитесь, влепите. Там, ну можно еще комментарий, подписочку, понятное дело. Ну и... Да, смотрим бонуску дальше. Ну, как бы, ну, половина-то есть. Половина-то есть. А вот это неплохо. Вот это хорошо. 228 тысяч. Ага. 228. Ну... Как бы не сказал бы, что сильно зачетик. Ну, пойдет как бы. Главное, что не прям много потеряли. Ох, я не знаю. Ох, честно, я не знаю. Что тут еще такого зарядить попробовал. Вообще, а кстати, может пино с вами вообще поднарядим? Может реально попробовать спинчиков? Вот давайте. А давайте по такой же ставке, что и я поймал. Так, как тут у нас вообще от руки крутится? А как с быстрой? Ну не, быстро что-то, вот, наверное, турбовочка самая оптимальна. Ну, вот чуть-чуть бы она, конечно, помедленнее была, вообще вот оптимальненько. То, мне кажется, уж прям вот мега быстро она идет. Ну ладно, ладно. В принципе, соточка спинщиков не повредит откинуть. Если, конечно, еще есть перспектива на бонус. Но, мне кажется, перспективы здесь, ну, нету. Ну, нам одна уже бонуска выпала, братва. Так что я особо перспективы даже тут и не знаю, есть ли смысл находить ее. Было, конечно, неплохо, но вот, к сожалению, да. Блин, как под баскатер-то дает. Ну вот один бы еще насадила, все, вопросов бы не было. Так, ладно, и погнали тогда по такой же ставочке. Посмотрим, что этот бонус вообще из себя будет представлять. Очень уж интересно. Очень уж интересно, что он из себя будет представлять. Сот 48. Блин, ну...
слабо. Блин, ну вообще. Можно ли за эти 3 спина добить хотя бы X2? Получится, не получится, но будет сложновато, конечно. Походу не получится. Ох, это плохо, это плохо. Ну, хоть что-то как бы накинуло. 116. Ну, вполне, вполне. Почему бы даже и нет. Ну нет, тут уже мы с вами вообще без вариантов ничего не залутаем. Ну, есть вот, опять же, ощущение. Вот на чуть-чуть спуститься, взять. Ну и уже как бы в расходик. Потому что, ну, конечно, так можно играть до бесконечности, но уже тут даже видно. И, конечно, если может сидеть прям до талого, там, раскрутиться, все подавать, тут подкормить. Может быть, но опять же, это никто не знает, что это факт. Что мы сможем с вами все-таки прорваться. Так что покупаем эту, смотрим, что из нее получится. Ну и тогда, я думаю, вполне можно будет и подзакруглиться. Не, без вариантов. Все тут уже нас сами прям, ну, морозит по максимальному, так что, родные. Ну, вы сами видите, что дальше топить уже не вариант. Так что, слушайте, на этом мы тогда с вами и закруглимся. Итак, залутали вот просто самая первая бонуска, это просто что-то с чем-то. Так что всех благодарю за просмотр, комментарии открыты для всей критики и всех похвал. Вот, там про Телеграм, про комету я вам все рассказал, про эту топовую акцию, обязательно залетайте на нее, все ссылочки снизу, не забывайте, что она до конца этого месяца, так что лутайте халяву, пока это возможно. Обязательно еще спуститесь, влепите лайкосик, оформите подписку, колокольчик, комментарий, очень поможете мне в продвижении моего канала. В свою очередь, пожелаю вам удачи везде, всегда, повсюду, где это только можно. Обязательно залетайте на следующие предыдущие видосики. Ну и тогда, родные, всем до новых встреч и, как говорится, всем пока-пока.